Спасибо, Йоша, за ссылку. Надеюсь, ты не забайтил меня. Блять, чел пал просто смертью храбрых, блять, и улетел в тайм-аут за ссылку. Молодец, блять. Вот так вот и нужно, нахуй. Вот это называется, блядь. Ладно, короче. Я иду по авеню, неровно думаю. Хотел прожить день нормально, снова натворил хуйню. Это, блядь, Sims, что ли, или что? Человек проблемы, вечно живу на измене. Кричат вокруг люди, наконец заняться делом. Но я зарягаю бабку, соседку в OnlyFans. Вместо отдыха в парке себя зафармит бабки. Бяпну хату в казик и всю свою зарплату. Зачем это я сам не знаю. У меня свистит башка. От рассудка далека. Все крутят пальцем у виска. Иду куда глаза глядят, меня чуть потерять. Ведь у меня Блин, я вот одно не понимаю, что он на второй канал выкладывает, блядь? ночь. Прикольно же. Чтобы кто-то вылечил голову мою. Стать другим не могу. Интересно, сколько он отвалил за анимацию вот этого дела. Аниматор в Lab Studio. Ух, блядь, видимо, его прогрели на... Такой башки не пожелаю врагу. Ведь перевел дедушку я через переулок. Оказалось, там нельзя. И он сел на 5 суток. Рассказал анекдот прохожий, чтобы не грустила. Уже знал, что всю ее семью вчера сбила машина. Ебать, у него шея какая подвижная. И вот так всегда я хожу туда-сюда. Ни мозгов, ни совести, ни стыда. Дело во мне или вокруг, что в ушах за странный звук. У меня свистит башка. От рассудка далека. Все крутят пальцем у виска. Не, ну прикольно сделано, на самом деле. Иду куда глаза глядят, меня чуть потерять. Ведь у меня свистит башка. У меня свистит башка. Иду куда глаза глядят, меня чуть потерять. Ведь у меня свистит башка. Приколдесно. Ля, сука. Не, прикольно сделано. И сделано круто, и песня хорошая. Только единственное, я думал, что это будет этот клип, прям Макса, в котором он снялся. Но тоже Я неплохо.